Всем привет! Посмотрите, какой красивый зимний лес, какая природа, какая новогодняя атмосфера. Как прекрасно в лесу зимнем кататься на лыжах. Девушка, Да. а не подскажете, как пройти в библиотеку? А прямо идите до третьей елочки, поверните потом направо. Спасибо большое. Пожалуйста. Я поехал. До свидания. Как прекрасно в лесу. Какая красота. Всем советую заниматься зимой лыжами. Это супер.